Евгений Грабчиков, заслуженный наставник Беларуси, и режиссер Сергей Юркевич. Але я хотел бы вспомнил вот такие же часы. Я брал интервью вельми цікавого человека. Этот человек, во-первых, это все вы этого человека ведаете, это герой социалистичной працы, удельник Великой Отечественной войны, это актер, народный артист СССР, режиссер, директор цирка на Каляровом бульваре Юрий Владимирович Никулин. Ну, так здарилось, что у меня была мара поговорить с Юрием Владимировичем Никулиным. Тады, когда эти подеи отбывались, это был 96-97 год, мобильных телефонов еще не было. Ну, я раздобыл его телефон на працоўным месцы, где он працаваў директором цирка на Каляровом бульваре. Он был директором цирка до смерти. Ну, я позвонил у снежни, у него был юбилей, 75 год, 96-го года, вот такой час зараз, снежень был. Ну и мне подняла секретарка Юрия Владимировича Никулина и каже: ведаете что, у Юрия Владимировича юбилей, у него много всяких запрошений, интервью, гутарок, и он с вами поговорить не может. Ну, не может, так не может. Прошло несколько месяцев, у соковику 97-го года я опять звоню в приемную в цирк на Каляровом бульваре в Москву. И подняла секретарка и каже, что ведаете что, Юрий Владимирович захворел, и он с вами поговорить не может, и он хворее. Ну и потом, хотя у меня было интервью распрацовано, там питание распрацовано, и все так подробязно, что я буду опытывать. И в мае месяце я оказался у своих знакомых на Лещинского и попросился позвонить, и позвонил где-то с Лещинского туда, и поднял Юрий Владимирович. И у меня такие питания, ну, я был не подрихтованный уже, и я его пытаю, какое у вас блюдо любимое, и он каже, котлеты с макаронами, пытаюсь, ну, он передал, он воевал у Беларуси в годы Великой Отечественной войны, он с 21-го года на родине был, и он воевал у Беларуси и передал привитание удельникам войны, которые тогда, это 97-й год был, май месяц, много было. Ну, я записал все, что я его спытал, питание, все записал, и пропоновал это интервью двум выданиям. Такая была газета «Кинонеделя», она обанкротилась, она осветляла питание кино, и «Знамя юности». И эти редакторы этих двух выданий мне позвонили и сказали: ведаете что, Алексей, про Никулина, ну столько много уже прошлым часом, его юбилей был, и Малахов там делал передачу, и по всех каналах, и во всех газетах. Мы друковать не будем ваш материал про Никулина. Не будем друковать, потому что много информации про Никулина. И он, до речи, похованный на Новодевичьих могилках. Вот, я не был, но показывали по телевизору. Ну и потом так здарилось, что у Червені, здається, я могу помиляться,